Выполняем сейчас строительные работы по устройству армопояса на объекте в Лужках. Бывшие строители здесь, кто делал кладку, промахали момент, что здесь должны быть вентканалы. Заказчик говорит, что у меня здесь будут вентканалы. А где, как они будут из кирпича, когда они уже не предусмотрены снизу? В общем, мы ему предложили такое решение. Здесь будут идти у нас блоки, здесь два блока, в которые коронкой мы прорезаем отверстие и делаем здесь сбоку, тоже прорезаем отверстие. И все это дело гильзуем. И будут вот такие вентканалы внутри блока у него идти. Вот такое вот технологичное решение придумали сразу в моменте для заказчика.